Продолжим нашу после матча пресс-конференцию. Было запропоновано сразу с вопросами, то давайте ваши вопросы от Так, пан Асамов. Сергей Викторович, у меня два вопроса по порядку. Вопрос первый. Ваш коллега, это Беслав Юкович, только что сказал, что у него сложилось впечатление, что Бонскла не была готова психологически к этому матчу. Оно имеет долю истинную? Я не согласен с моим коллегой. Была готова и соперниками Понимали, знали, и э, скажу больше. Конечно, и соперник нам был по зубам, и в, как, в какой-то степени мы должны были решать еще и на выезде э, бой будет посмелее. И в сегодняшней игре тоже ключевой э, момент, этот пропущенный мяч на первых минутах. Мы не имеем права при своих болельщиках пропускать такие мячи на первых минутах. И незабитый э, пенальти. Раздевалку тоже был бы переломным моментом, там где можно было собраться немножко и пересмотреть. Но к сожалению, этого не произошло. Да, и второй вопрос. В прошлом сезоне на пресс-конференции перед и после Жилины вы говорили, вам задавали вопрос один из коллег по поводу реализации момента. Вы тогда ответили, что главное, чтобы моменты были, а реализация рано или поздно появится. Но вот следующий сезон уже команда по составу и мы имеем те же проблемы, опять же, сами говорите о пенальти, должны были решать и так далее. У меня вопрос, с чем связан такой, я не побоюсь этого слова, застой в атакующих действиях? Э -э -э простите, как вас зовут? Влад. Влад, да-да-да, Влад, Влад, да, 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 Влад, Влад, ну, смотрите, у нас э -э по сравнению с прошлым годом э поменялось практически пол команды Я имею в виду, от нас ушли ключевые футболисты, которые играли не последнюю роль, команде по определенным, по разным причинам. Пришли новые исполнители, да, у нас есть дефицит нападающего, у нас есть дефицит защиты, у нас ведущий игрок, лидер Далку, который брал на себя игру, подстраховал, подчищал. Увы, сегодня такие реалии и такие возможности, которые у нас есть, и есть вопросы. И по комплектации, конечно, хотелось бы большего. И... Футболисты технически оснащены, даже мне и понравилась сегодня их команда, несколько футболистов, когда они работают с мячом, их выращивают, э, хорошая школа у них. У нас такой возможности сегодня нет, и смена игроков все равно, как бы мы ни хотели, они пришли в команду из чистого листа, играют в основном ряд футболистов в основном составе. Все равно не хватает какого-то взаимопонимания, какой-то э, э, чуйки, чувства партнера это ни в коем случае не оправдание, ну ситуация такая, не, не может быть а причина лишь одна, их несколько, они нам мне они известны, понятны, но э, мы, я же говорю, за две игры пропускать три, по три мяча, шесть мячей, и тем более про такой поддержки, как сегодня, просто я сразу хочу извиниться перед болельщиками э, за проигранную игру, но тем не менее э, хочу и защититься за наших ребят. Хотели, старались, но не получилось. Такие реалии сегодня и забить, забей ряд моментов, там немножко и тоже пенальти, и, и еще там перекладины, и прострелы немножко не дорабатывали, была бы совсем по-другому. Поэтому то, что мы проиграли, тоже это жизнь продолжается и говорить о том, что... Мы довольны, конечно, мы недовольны. Недовольны не качеством мира, и много брака было, много потерь, много каких-то суеты. Ну, как есть. Куллега 2 плюс 2, так запитали. Конечно, безусловно. Я повторю, я как тренер хотел бы больше, может, большего. Руководители да, ставят задачи. Задача не выполнена. Команду мы эту должны были проходить, обязаны. Ну, повторюсь, я перед этим только что говорил, у нас есть возможности. Они ограничены. Я не хочу сказать, что у нас плохо, у нас все хорошо, но мы должны входить в эти рамки. И чтобы выступать на международной арене, в данном случае в Лиге Европы, конечно, нужен, нужен э, больший запас лавочки, большая конкуренция. Обязательно должны быть хорошие нападающие, хорошие защитники. Они у нас хорошие все, но конкуренции у нас не хватает. Это одна из причин тоже. И Я думаю, детально, каким был план на атаку? Потому что мы просили, соперник хорошо оборонялся, команда довольно-таки обученная, садились низко. Мы просили ребят больше играть через фланги, и где-то это срабатывало, где-то это проходило, было много фланговых передач, прострелов, там и были и перекладины, и были, мяч пролетал, где-то не встречались, не дорабатывали, не играли в опережение немножко... Ну и, конечно же, впереди мало цеплялись. Это очень важно, когда нападающий цепляется за мяч, когда он сохраняет, когда он играет корпусом, когда он индивидуально может обыграть, пробить, забить. Это тоже очень важно. Поэтому и ценится хороший, квалифицированный нападающий, которого, к сожалению, у нас сегодня не хватает. У нас есть тоже и Дима Хлебас, нестабильность не, не сегодня, не лучшая игра его. И не потому, что пенальти не забил, а качество игры. И Юра Коломойс тоже. Ну, мы, они хорошие ребята, у нас неплохие футболисты, но э, тоже надо мы ждем, хочется чего-то большего. К сожалению, это так и есть на сегодня. Нас тільки зламав вогнезабити, тому що складалося враження, розумієте правильно, можливо, я помиляюся, що досить тривалий час борста э, не знала, як діяти. Просто катали м'яч, не кавала м'яч, вони катали, грали. Тобто не було якоїсь саме гри вперед, не було якоїсь динаміки. Навіть грали без м'яча, а тут тобто, в таки грали без м'яча. Ну, не можна так, що він там якось відкривався, якісь було. Можливо, це моя особиста точка зору, Ну, В чем-то вы правы, а в чем-то и не правы. Все равно пытались, все равно бежали, набегали много. Но бегать одно, а играть в футбол другое. Соглашусь с вами. Конечно, надо смелее играть. И крайним защитникам, которые сегодня. Не лучшую игру тоже свою, много ошибок, много ошибок при передачах. Брак, я же говорю, когда не цепляется впереди, идет нарушение, когда мы не подбираем мячи в середине поля, не хватало, не хватало нам мозга сегодня в середине поля, тогда тоже тяжело. Когда мяч не держится, понятно, и партнеры не открываются, конечно, там тяжело так играть. Когда Кабахид заберут мяч и обостряет, а берут один в один, острота, тогда оно совсем по-другому. Не хочу на фамилии переходить, или мы... Все понятно, причины понятны, и там оправданий у меня никаких нет перед вами, перед болельщиками. Останье, можно его на сегодня так Останье. А, информация <говорит> про то, что в разе сегодняшней поразки вы можете пойти ставку? Ну, мне об этом еще пока никто не говорил. Если мне объявят руководители, мне долго ждать на собрать вещи, долго не заставить ждать. Эта информация, я от вас первый раз слышу, может я чего-то не знаю. Ну, если так, то значит так. Давайте все ж таки подяку. Давайте встанем. Сергей Викторович, вы говорите о конкуренции, говорили и после матча в Загребе, и сейчас но одновременно говорите об отсутствии конкуренции, недостачи квалифицированных игроков, но в то же время мы отпускаем будника физически очень сильного игрока с ударом, отпускаем долго. Я не хочу ничего плохого сказать об Александре Скляре, по самой удаче он один из лучших, но человек привозит результативные ошибки. Матч с Александрией сегодня привозит штраф, но мы отпускаем долго. То есть вы говорите об отсутствии конкуренции и одновременно мы отпускаем игроков, которые реально могли бы ее создать. Как-то не очень понятно. Можете прояснить как-то это? Эти моменты с этими двумя футболистами. Ну вы поймите, есть бюджет клуба, и, я, и мы должны в него вписываться. Мы не можем, я же говорю, и хочется большего. И дело не в долгом, и не, и не в буднике, понимаете. Но э, я, я не могу развернуться. Я, у меня нет такой возможности. Нам нужно сказать спасибо еще за то нашим руководителям. Мы говорим, я очень благодарен, мы общались и проблемы наши известные. Ну, тут вопрос в том, что э, хочется стабильности в стране, и тогда у нас будет стабильно все, поймите. И в командах, и в клубах. Ну, мы столкнулись с такой ситуацией. И э, катастрофа это в Харькове, когда команды нет. Катастрофа это в Запорожье, в таком городе, когда команды нет. Э, у нас катастрофы нет. Мы все контролируем, у нас как бы... Да, результата нет. Ну, через какое-то время будет результат. Будем и своих выращивать, будем и... Э, мы же не, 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 не тратим какие-то вознословные деньги на трансфера. Ну, такие сегодня реалии, такие возможности. Всем тяжело и нам тяжело. Поэтому э, я беру всю ответственность на себя за, если за сегодняшнюю игру и готов ответить за каждого игрока и за происходящее на поле. Как бы печально не было, как бы плохо не было, но да, мы сегодня проиграли. Я правильно понял, что эти футболисты ушли не по игровым причинам, а только потому, что нужно было разгрузить. Дови ушел запуск. парень, хотел играть, он уступал по каким-то определенным критериям. Я с вами не собираюсь это обсуждать, он об этом знает, мы с ним общались. Он, парень проявил желание, он хотел играть. Женю там, Будника мы тоже не можем выполнять его условия на сегодняшний день. Если вчера могли, сегодня мы не можем. Поэтому такое решение было принято и. По и, и насильно держать мы тут никого, никого футболиста не будем. Здесь будут играть те, кто хочет. И за эмблему, за Полтаву, за болельщиков будут играть. Поэтому так и есть. Давайте подякуємо нашему тренеру. Да, да, да. да Все-таки все. все я предпочел остальное я задавал. С привода к рецепту, я хочу пригадать, я в матч, с Берлином, я не сплю, что я в Иванове, я Шахтар донецька это швейцарство, не было все-таки, я когда по просто не было все-таки потому что все футболисты, тренеры говорят, что мы команду, повыни не результат Ну за шахтар я не знаю. там, А про Ворсклу, ну, поймите, моя задача как тренера, и достучаться до футболистов, я не могу понять, как может футболист недооценивать команду. Я не, не, думаю, что сегодня там ребята не, недооценили. Они прекрасно понимали, против кого они играют. Команда э, быстрая, молодая, задорная, играет в футбол хорошо, двигается тактически обучена. И э, ответ нет. Не могли недооценить. Тем более мы разбирали, мы смотрели все, и они сами ощутили, э, недооценки не могло быть. Давайте теперь точно уже подякуем нашему тенге.